Всем добрый день. Ну, точнее, уже глубокая ночь у нас. Время 15 минут 12. Вот сейчас сдаем объект. Так поздно, потому что сюда ехать час по грунтовой дороге. Час болтыхаться, поэтому приходится работать до самой поздней ночи. Сейчас дело идет к зиме, к Новому году. Сейчас ноябрь месяц, уже начались печки банные, идут на спад, начались камины. Вот один из них, значит, мы сегодня сдаем. Это топка производства Мета, делает группа компаний. Топка металлическая, по-моему, Эльба 700 она называется. 700 это размер стекла. Топка металлическая, футированная шамотным камнем. Ну, блоками шамотными. Значит, топим мы уже сколько? Ну, час, наверное, да? Час топим. Вот здесь вот полка нас всех смущает, деревянная. Ух, она вообще, конечно, раскаленная. Ее покрасили, изначально она идет в другом цвете, ну, просто цвет дерева. Ее здесь покрасили дополнительно, покрыли лаком противопожарным. Клиент позаботился об этом. Что сказать? В принципе, как всегда, все видно. Из нюансов, значит, сзади у нас дом идет оцилиндрованное бревно, сзади стенка сделана из ламината, фальш-стена. К ней, значит, у нас идет промосил, материал, это как силка, это его аналог. 1300 градусов он держит, толщина 30 миллиметров. В один слой идет сплошной, потом напротив металлической топки, поскольку она футирована шамотом, она сильно не разогревается, как чугунная. Значит, потом поверх промосила у нас идет экран из нержавейки, в который встраивана плита КРУ, десятка толщиной. И потом в стык идет еще лист суперизола, точнее промосила. Напротив одноконтурного участка трубы, здесь еще метр одноконтурный, там в коробе. И еще дополнительно на эти два слоя промосила у нас еще сделан лист, просто прикручен без всего, значит, экран из нержавейки. То есть у нас идет экран из нержавейки, воздух сантиметр и два листа промосила. Этого вполне достаточно для того, чтобы там это не нагрелось в принципе никогда задняя стенка, ну вот именно ламинат за ним. Из особенностей топка идет с шибером, что уже очень хорошо и удобно. Мы прожигаем, сейчас прокаливаем на максимум, чтобы все технические смазки, краски, все сгорело. В таком режиме, я уже каждый раз стараюсь об этом говорить, топить не стоит. Топить нужно, как горит костер на улице, то есть приток воздуха через сквозняк прикрываем, приток воздуха, обдув стекла прикрываем, пламя успокаивается. Это нужно делать сразу после того, как вы растопили камин, у вас все схватилось, все прикрыли, и он должен работать вот так спокойненько, гореть дрова, чтобы дольше служил дымоход, дольше служил камин. Ну и вообще, в принципе, это более безопасно и долговечно все будет работать. Пол дополнительно, значит, выложили в два слоя ГВЛ и плитку положили. Потом уже на все это собирали камин. Еще плюс камина в том, что он сразу идет с ножками. То есть для него не нужно придумывать подставку, еще что-то. И это большой плюс в таких каминах, когда здесь открыто сделана полукругом арочка такая для дров. И если там выкладывать из кирпича, соответственно, это все видно, это некрасиво. Нужно делать подставку. Подставки отдельно продаются хиленькие. Варить. Ну, лучше варить ее. В данном случае у нее есть ножки, которые регулируются по высоте на болтах. Очень удобно с точки зрения монтажа и вообще дальнейшей эксплуатации. Значит, еще из особенностей по коробу. Если посмотреть, у нас ни с боков, ни с фасада нет конвекционных решеток. Почему такое решение? Сергей, подними вверх. Значит, здесь у нас будет второй свет, он как бы есть, здесь просто лежат временно положено, ну, леса, так назовем, из бруса, чтобы удобнее было монтировать. А так здесь второй свет, и вверху у нас, я думаю, здесь будет видно, там есть такой бортик сделан, сейчас мы сверху еще покажем. У нас просто горячий воздух, который идет, нужен для конвекции внутри коробного пространства вот этого. У нас выходит просто вдоль трубы, протягивается вверх. Ну и в принципе все.
Вот такая красивая, топка, значит, энергоэффективная. Вот заказчик Дмитрий сомневался, говорит, слушай, а правда она там и 10 киловатт выдает, вроде будет от нее тепло. Сейчас мы ее растопили хорошенечко так. Он ходит тут, о, слушай, говорит, ну вообще жарко вроде. Напротив около стекла постоял, тут, говорит, вообще долго нельзя стоять. Но действительно, напротив стекла особо не постоишь. То есть там инфракрасное излучение, там прям очень горячо. Ну и пойдемте сейчас я еще покажу со второго этажа, как это выглядит у нас там. Всю красоту мы сейчас не покажем, поскольку здесь закрыто, но хотя бы что-то. Ну вот мы поднялись на второй этаж. Значит, здесь стена из ламината продолжается до самого верха. Вот, значит, идет накладка крашеный цвет. Дымоход у нас покрашен в серый цвет. Соответственно, он в оцинковке. Давайте посмотрим, какая у нас температура. 63 градуса. 58 градусов. Ну там 56 градусов. Ну, накладка 42, просто под нее весь столб основной поднимается горячего воздуха. Ламинат. Вот самое главное, за что я переживаю здесь, это ламинат, но вообще по ряду причин это ложится на заказчика. Вот здесь стеночку продолжить. Ее заказчик уже сам короб обклеит камнем, либо сланцем, либо песчаником вот под камин, из чего сделан. Таким же материалом постарается найти. И всего скорее, ну не всего скорее, а он поднимет вот это вот все дело до самого верха, заклеит ГВЛ, прикрутит, и к нему уже приклеит этот камень. То есть, ну, на ширину там 60-70 сантиметров. Вот. Но вообще, в принципе, ламинат у нас сейчас 50 градусов. Вот здесь в устье 58 градусов. 51 градус. Ну, в принципе, полтора часа мы уже топим, час, наверное, полтора в хорошем режиме, то есть максимум все открыто. Ну и плюс здесь он нагревается из-за того, что выходит воздух из короба. И вот еще, Сергей, покажи, пожалуйста. Вот как раз, как у нас в данном случае устроен, вместо конвекционных решеток у нас вот такая вот вещь. То есть вокруг трубы сделано пространство, со второго этажа это особо не будет просматриваться. Со второго света, ну, где стоит Сергей. Я потому что стою, то здесь, по идее, это вообще воздух будет. Вот это все уберется, и здесь будет второй свет. Ну, в принципе, и все. Вот такой вот хороший камин, красивый, функциональный, теплый. Самое главное, заказчики довольны. Вам хорошего настроения, тепла, уюта. Всем до свидания.